Свято-Троицкое, Сергиево и Приморской мужской пустыни привели в порядок захоронения героя Отечественной войны 1812 года, военного генерал-губернатора Петербурга Матвея Храповицкого. Память выдающегося деятеля и военачальника почтил губернатор Александр Беглов. На месте восстановленного захоронения отслужили литию. Как отметил глава города, Матвей Храповицкий был героем своего отечества, участвовал в швейцарском походе Суворова и в битвах с Наполеоном. А в 1846 году стал военным губернатором Северной столицы. В 19 лет он дослужился уже до полковника, принимал участие в швейцарском походе. Под Бородино был ранен, а потом исполнял должность военного градоначальника города Санкт-Петербурга. При его участии было много сделано, хотя он не так много, как порядка года служил всего-навсего. Но тем не менее, это и построено было депо, и паровозы, и многое-многое другое. Губернатор Александр Беглов также возложил цветы к могиле внука Александра Суворова, генерал-губернатора Александра Суворова-Рымникского, и к мемориальной плите бывшего градоначальника графа Павла Игнатьева. Глава города также посетил церковь во имя преподобного Сергия Радонежского. Храм был построен в середине XIX века. После революции здание частично перестраивалось. Позже в нем располагалась средняя школа МВД. Сегодня в храме идут реставрационные работы. Под слоем краски чудом сохранились росписи в византийском стиле. Часть из них уже восстановили. Также по фотографиям вернули исторический иконостас.